Глаза бойца слезами налиты. Лежит он напружиненный, белый. А я должна приросшие бинты с него сорвать одним движением смелым. Одним движением. Так учили нас. Одним движением, только в этом жалость. Но, встретившись со взглядом страшных глаз, я на движение это не решалась. На бинт я щедро перекись слила, стараясь отмочить его без боли. А фельдшерица становилась зла и повторяла: «Горе мне с тобою, так с каждым церемонится беда, да ему лишь прибавляешь муки. Но раненые метили всегда попасть в мои медлительные руки. Не надо рвать приросшие бинты, когда их можно снять почти без боли. Я это поняла, поймешь и ты. Как жалко, что наукам доброты нельзя по книжкам научиться в школе». Где-то около Бреста вдруг вошла к нам в вагон невеселая песня военных времен. Шла она по проходу, и тиха, и грустна. Сколько было народу, всех смутила она. Подняла с полок женщин, растревожила сны, вспомнив всех непришедших с той последней войны. Как беде своей давней мы вздыхали ей вслед, и пылали слова в ней, как июньский рассвет. Сидят и подают нам голоса. Песня вновь воскрешала то, что было давно, что ни старым, ни малым позабыть не дано. Мы замолкали. Прощалась поклоном, затихала вдали, а сердца по вагонам все за песнею шли. Зачем рассказывать о том солдату на войне? Какой был сад, какой был дом в родимой стороне? Зачем? Иные говорят, что нынче за войной он позабыл про все, солдат, семью и дом родной. Он ко всему давно привык, войною научен. Он и тому, что он в живых, не верит ни почем. Не знает он, иной боец, второй и третий год, женатый он или вдовец, и писем зря не ждет. Так о солдате говорят. И сам порой он врет, мол, для чего смотреть назад, когда идешь вперед? Зачем рассказывать о том, зачем бередить нас, какой был сад, какой был дом, зачем? Затем как раз, что человеку на войне, как будто назло ей, тот дом и сад вдвойне, втройне дороже и милей. И чем бездомней на земле солдата тяжкий быт, тем крепче память о семье и доме он хранит. Забудь отца, забудь он мать, семью свою, детей, ему тогда и воевать, и умирать трудней. Живем, не по миру идем. Есть что хранить, любить. Есть, где-то есть, или был наш дом, а нет, так должен быть. Зовутся дети. Нас очень много на планете. Есть Вани, Гансы, Джоны. Детей повсюду миллионы. По-разному зовутся дети. Для нас все лучшее на свете. Нужны нам яркие игрушки, и буратины, и петрушки. Нужны нам книжки, песни, пляски, и увлекательные сказки. Бассейны, горки, турники, сады, фонтаны, цветники. Всюду светлый детский сад встречает радостно ребят.
Пусть всем всегда хватает школ, чтоб каждый утром в школу шел. Хотим мы вырасти врачами, строителями, скрипачами, учителями и артистами, и летчиками, и связистами. Хотим под мирным небом жить и радоваться, и дружить. Хотим, чтоб всюду на планете войны совсем не знали дети.